Compania Geosport prezintă emisiunea Sport 8. Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Sandu Grecu și vă invit la Sport 8. Profităm de pauza din fotbal și discutăm astăzi despre problemele și realizările sportului național împreună cu președintele Federației Naționale de Taekwondo și vicepreședinte al Federației Europene de Taekwondo, domnul Igor Iuzifovici. Bună seara și bine ați venit! Dobre vechi! Și domnul Lilian Carp, profesor USIEFS, deputat, ex-președinte al Federației Naționale de Polo pe Apă. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Am pregătit un material pentru dumneavoastră, vă propun să-l urmărim împreună, după care vom reveni aici în studio. De 6 ani de când Igor Iuzefovici a preluat conducerea Federației, taekwondo-ul moldovenesc este în continuă ascensiune. Anume, de numele lui se leagă cele mai răsunătoare evenimente din taekwondo-ul nostru. Ales președinte al Federației Naționale în anul 2012, Igor Iuzefovici l-a naturalizat pe cel mai bun sportiv al momentului din acea perioadă, britanicul Aaron Cook. În anii care au urmat, acesta avea să aducă un șir de medalii de la diferite turnee internaționale. Ultima dintre ele chiar în acest an de la campionatul european din Kazan, Rusia. Britanicul naturalizat Aaron Cook a câștigat medalia de argint. Aceasta este a doua medalie de la campionatele europene obținută de Cook pentru Moldova. El a mai reușit o performanță în anul 2016 când a cucerit medalia de bronz. Aaron Cook reprezintă țara noastră din 2015 și a devenit unul dintre cei mai apreciați sportivi din Moldova. În anii 2015-2017, Aaron Cook a fost desemnat cel mai bun sportiv al Moldovei de către jurnaliștii sportivi, după ce a reușit să câștige bronzul și la campionatul mondial. Pe lângă el, Moldova mai are o pleiadă talentată de sportivi, care ne reprezintă țara cu demnitate pe arena internațională. La europenele de taekwondo din acest an, Moldova a fost reprezentată de 7 sportivi. Stepan Dimitrov a urcat pe podium, cucerind bronzul la categoria de 58 de kilograme. Alți doi moldoveni s-au clasat printre primii 5 din Europa. Federația Națională de Taekwondo are drept obiectiv câștigarea unei medalii la Olimpiada de Vară din 2020, care se va desfășura la Tokyo, Japonia. Da, suntem în studio, discutam aici cu domnul Igor Iuzefovici despre faptul cum se scrie corect cuvântul taekwondo. Cred că ne vom clarifica și ne vom corecta noi. Împreună probabil se scrie. Eu o să vorbesc cu domnul Iuzefovici în limba rusă, pentru că așa am convenit. Budem răzgăvare etna ruscă în sfame, cu domnul Lilian Carp vom vorbi în limba română. Și prima întrebare pentru oaspetele nostru, pentru că domnul Iuzefovici, chiar dacă este născut aici în Moldova, nu locuiește în Moldova, în schimb vine aici, are grijă ca taekwondo-ul nostru și chiar și alte genuri din sport, de câte am înțeles eu, ca să performeze, să avem rezultate și sportivii să aibă toate condițiile de pregătire. Итак, господин Юзефович, почему taekwondo? В Молдове есть и другие виды спорта, я бы сказал, более популярные на данный момент. Почему вы выбрали именно taekwondo? Ну, я сам из taekwondo, я как бы давно занимаюсь на протяжении многих лет этим видом олимпийского спорта, как бы имел в нем спортивные достижения, как бы. Всегда человек должен заниматься тем, в чем он профессионал. Только поэтому. Это основная причина. Не думали о том, что как бы найти какой-то другой вид спорта, который более прибыльный, так сказать, или ну, который может привести финансовый доход? Я никогда не ищу в спорте доходной части. Спорт – это расходная часть, а доходная – это твоя духовная жизнь. Поэтому спорт не является предметом какой-то корысти или выгоды. Футбол, может быть. Это особый футбол, это особый вид спорта. Он как бы на всем. Это особый вид спорта. Это даже можно сказать, что больше, чем спорт. Только закончился чемпионат мира, поэтому уже по накатанной идем разговоры о футболе. А с футболом вас ничего не связывает? Только детские годы. Даже для себя не бегаете так? Нет, в футбол я не играю. Понял. У меня для вас очень много вопросов. Это хорошо. В этот вечер, да. Хотел бы задать еще вопросы господину Карпу. Дом Карп,
credeți dumneavoastră despre dezvoltarea taekwondo-ului în Moldova? Pentru că din anul 2012 domnul Iuzifovici a venit și a preluat conducerea federației. Din câte ați urmărit, știu că sunteți un mare consumator de sport. Este o perioadă de evoluție pozitivă acestei federații de profil. Nu avem prea multe federații care au un președinte care poate să-și permită să se implice mai mult decât sufletește în dezvoltarea acestui probă de sport. Eu singur știu cât de complicată este de a găsi bani pentru a putea dezvolta sau putea cel puțin susține participarea la diferite competiții. Noi avem deja în anumite, pe anumite sfere că participarea în anumite competiții și așa mai departe, profesionalizarea acestui sport. Deci e clar că sper ca să avem și în continuare această implicare, nu doar în Federația de Taekwondo, dar și în alte federații. De ce? Este necesar nu doar o susținere morală a oamenilor care se implică și finanțează sportul și dezvoltă, asta este cel mai important, pentru că la noi în ultimii ani, din păcate, s-a distrus mai mult stadioane, una, alta, noastră, dar s-ați fost martori că implicarea pe care am avut-o pentru a putea interzice schimbarea destinației, terenuri sportive și așa mai departe, pentru a putea păstra cel puțin locația, fiindcă infrastructura este dispărută, cel puțin de a putea păstra locația pentru viitor, ca să nu existe șmecheri pentru a putea acapara aceste terenuri sau săli sportive și să le reconstruiască sau să le folosească în alt domeniu. Da, dar după cum am văzut, Stadionul Republican, chiar dacă s-a dat această lege nouă despre asta încă o dată, interzicerea folosirii stadioanelor, vedem că guvernanții n-au nicio treabă, vor să-l dea. Încă nu s-a ajuns. Nu s-a ajuns, dar legea se discută, legea, intens, se discută intens și nu va fi simplu, fiindcă va fi necesară schimbarea destinației. Am reușit împreună, dacă țineți minte odată, când în timpul guvernului Străleț s-a încercat vânzarea acestui teren și am făcut-o împreună atunci când am strâns semnăturile peste campanie, care din păcate nici împotriva vânzării Stadionului Republican. Nici până astăzi, să le spunem telespectatorilor, am selectat atunci mai multe semnături pentru a interzice vânzarea terenului, din păcate nici astăzi nu avem răspuns la acea scrisoare. S-au schimbat deja vreo 3 guverne. Dar Străleț unde acum? Da, s-au schimbat câteva guverne, dar n-am mai ajuns să avem răspuns la acea scrisoare. Da, господин Ізефович, хотя относительно недавно вы приехали к молдавскому спорту, я имею в виду на профессиональном уровне, в 2012-м, да? Вас избрали впервые президентом федерации. Вы уже успели заявить о себе. И как вас, хотел спросить, как вас приняли в молдавском спорте, я имею в виду государственные структуры, и не только государственные, но и в частности, Олимпийский комитет, который занимается всеми видами спорта? Ну, я как-то никогда не испытывал каких-то конфликтов со спортивными властями в Молдавии. Мы всегда как бы делали одно дело. На моей памяти было несколько министров спорта, как бы со всеми конструктивно работали, и сейчас работаем. Наверное, Олимпийским комитетом тоже можно работать конструктивно, если там как бы поменяется какая-то управляющая команда, потому что там на сегодняшний день нет никакого свежего дуновения, свежего ветра. Там такая уже ситуация близкая как бы к краху. Поэтому я не думаю, что нынешний состав... Почему так говорить? Ну, давайте посмотрим простую вещь. Каковы достижения олимпийского движения в Молдавии за последние 3 олимпиады летние? Сколько медалей? Скажите, пожалуйста. Была одна медаль, но ее... 3 олимпиады, хорошо. Ее, как говорят, отобрали, потому что... Ну, это мы не будем обсуждать, почему отобрали. Окей. 3 последние летние олимпиады. Из-за допинга. Ну, неважно. 3 последние олимпиады, медалей в Молдавии нету, да? Да. Зимняя олимпиада? Нет, то есть нет. А зимняя олимпиада? Ну, зимние мы туристы там просто. Вот представляете, даже не может идти речь. В Европе существуют другие страны, такой же численности населения, как Молдова, с такой же географической локацией. Вот, к примеру, возьмите Республика Словения. Вот для начала можно посмотреть ее статистику на последних 3 Олимпийских играх летних. Вот смотрите, Пекин, 1 золотая. 2 серебряные и 1 бронзовая медаль. Лондон, 1 золотая, 1 бронзовая, 1 серебряная. Сейчас наши скажут с Олимпийского скажут, что у нас нет гор, нет условий подготовки. Это летний вид спорта, горы не нужны пока. Про летний. Рио-де-Жанейро, да, Рио-де-Жанейро. 1 золотая, 2 серебряных, 1 бронза. Это летние виды спорта.
Можем теперь заглянуть чуть-чуть в зимние виды спорта. Если посмотреть географию повнимательнее, то климатические условия что в Молдавии, что в Словении принципиального различия не имеют. Хотя численность населения в Молдавии на 1 миллион больше. Вот, к примеру, возьмем такую последние три Олимпиады. В Ванкувере 2 серебряные, 1 бронзовая. У нас снега нет. В Сочи. В Сочи. Знаете, в Испании тоже снега немного. И в Франции тоже. Сочи 2 золотые, 2 бронзовые и 2 серебряные медали. В Корее 1 серебряная, 1 бронзовая. Знаете, как бы в любой стране могут развиваться все олимпийские виды спорта без исключения. Какие-то будут более доминирующие, какие-то менее доминирующие. Но в нашей стране тенденция последних 12 лет говорит об обратном. Те дрожжи, которые были еще в советском спорте, они закончились. Новых не появилось. Поэтому нельзя говорить плохо или хорошо об Олимпийском комитете. Надо говорить исключительно с точки зрения статистики. Какой медальный фонд? За какой период? Какие достижения? Достижений нету, медалей нету. Все. Вы же помните, как раньше, если медалей нету. Да, но я с вами чуть-чуть буду, как бы сказать, дискутировать на эту тему, потому что медали могут не быть, но могут быть какие-то движения в сторону улучшения условий для спортсменов, или что-то для создать, или что-то построить, вот как у нас Федерация футбола строит 200 с чем-то полей для футбола, базу для сборной, еще один зал для мини-футбола. В то же время в Олимпийском комитете я абсолютно ничего не вижу. Ну, Олимпийский комитет уже не построил центр олимпийской подготовки, где занимаются, допустим, все олимпийские виды спорта. Хотя, я думаю, там власти всегда шли на встречу Олимпийскому комитету. И руководитель Олимпийского комитета близок сначала к одной власти, потом к другой, теперь он к третьей власти близок. Только эта близость к власти ничего не дает ни тренерам, ни спортсменам, ни народу нашей страны. А кому дает? Я не знаю, как бы кому дает. Все-таки она близость есть, значит, я, понимаете же, кто-то как бы, пользуется этой близостью. Я же не следственный орган и не орган дознания. Я вам говорю про факты. Тренера никакой не изменяется, вот тренерская жизнь. Спортсменам не изменяется, инфраструктура не изменяется. Что построил Олимпийский комитет, на какие гранды, на какие дотации за последние 12 лет в стране? Ничего. Прекрасно. Было только за 20 миллионов, было, кажется, 20 миллионов лей было ремонт в здании Олимпийского комитета. Но это же не больше скажется на олимпийские достижения нашей страны. Согласен. Да. Поэтому есть примеры небольших европейских стран, аналогов по численности населения нашей стране. Не забывайте, Молдавия была страной с большими спортивными традициями в период Советского Союза. Огромная инфраструктура существует. И не забывайте, что некоторая часть еще спортсменов Приднестровья выступает за Молдавию. Это еще миллион населения. Существовало, скорее всего, потому что никто не... На вот Грижа с Антрети на части... Edificii sportive care au fost. Domnul Carp, cine, cum a spus domnul Iuzefovici, cineva profită de faptul că cei de la Comitetul Olimpic sunt de fiecare dată cu putere? Cine profită? Dacă... Nu cred că profită paznicul de la intrare. Este o întrebare retorică, dar cine profită sau cine este Gagarin? Cam așa și la noi este. Cine este cu putere și care sunt consecințele? Sigur, în linii generale, structurile sportive nu trebuie să facă politică sau să adere, da, la un anumit partid sau să susțină un partid politic, dar trebuie să aibă acea conlucrare cu putere pentru a avea loc efecte pozitive în ceea ce privește îmbunătățirea condițiilor. Noi, din păcate, vedem că nu există aceste... Din contră, am văzut demolarea unui stadion, am văzut dispariția altor stadioane care sunt prin sectoare diferite, cu excepția câtorva federații care au reușit singur să-și îmbunătățească condițiile. Asta nu a avut nimic comun cu politica pe care a avut-o sau strategia pe care a avut-o Comitetul Național Olimpic. Deci nu are nimic comun rezultatele unor federații care au reușit să-și dezvolte cât de cât infrastructura și să-și îmbunătățească rezultatele sportive. Nu are nimic cu strategie. După părerea mea, cred că nici nu există o strategie foarte clară a Comitetului Național Olimpic în ceea ce privește dezvoltarea propriu-zis sportului în Republica Moldova. Da, există, poate dacă, sau cel puțin nu se vede o finalitate. Ați evitat să răspundeți la întrebarea mea.
cine totuși profită de pe... Păi sunt mai mulți, nu este unul, nu este doi, nu sunt trei. Da. Există eu mai multe lume. Părere, dar eu am întrebat părerea dumneavoastră. Eu cred că o singură persoană, de fapt, profită, dar dumneavoastră, în jurul, dacă spuneți în jurul, că mai mulți, spuneți-i să-i știm pe toți. Jurul, persoană, deci eu totdeauna spun că nu este o persoană totdeauna singură. Indiferent în care domeniu este, că este politic sau este sport sau este educație și așa mai departe, o instituție de învățământ, este conducătorul și este echipa care îl susține. În condițiile date, când avem conducătorul, da, pe domnul Joravski, păi, el nu face singur acest lucru. Sau, deci nu conduce singur această federație. Este un comitet întreg. Responsabilitatea o poartă și Joravski, dar și comitetul care este, deci, propriu zis. Господин Юзефович, я помню, когда вас я не ходил рядом с вами, я сегодня с вами познакомился только, но я следил за тем, как и слежу, за тем, как развивается у нас спорт, независимо от вида спорта, и смотрел, что у вас были хорошие отношения с Олимпийским комитетом, и с Журавским, с президентом Олимпийского комитета в частности. Что или кто их испортил? Так у нас с Олимпийским комитетом всегда должны быть хорошие отношения. Они не могут между федерацией и Олимпийским комитетом быть плохими. Просто господин Журавский почему-то на себя взял функцию этого такого национального жандарма над общественными организациями, которые, как бы он считает, он будет там каким-то образом инициировать их приостановление членства. Насколько я понимаю, согласно нашему законодательству, есть Министерство юстиции, которое регистрирует и имеет надзорную функцию над общественными организациями, федерациями. И есть члены федерации, и есть судебные органы, которые принимают соответствующие решения. То, что Олимпийский комитет сделал в отношении нашей федерации, ну... Давайте расскажем, потому что не все наши телезрители знают. Это вопиющий факт. Они на год приостановили наше членство в Олимпийском движении. Это не мешает нам выступать на международной арене. Они все время вмешиваются в работу федерации, там, в регистрацию спортсменов, в выделение бюджета федерации. Можно много об этом рассказывать. У нас состоялся, наверное, впервые в истории всей Европы судебный процесс в спортивном суде в Кассе, в Швейцарии, между Национальным олимпийским комитетом Молдовы и нашей федерацией, федерацией тхэквондо Молдовы. Мы с нетерпением ждем его результата, надеемся на правильный исход. И надеемся, что другие федерации, они тоже поймут, что все время ходить, опустив голову, это не лучшая жизненная позиция. Вы же знаете, у нас тут есть определенное нам государство Румыния. Я тоже был определенный, достаточно харизматичный лидер, господин Чаушеску, который каким-то образом там выстраивал жизнь нашего братского народа своеобразным способом. Карьера его же завершилась не очень удачно. Поэтому, я думаю, всякое такое тоталитарное влияние на общественные организации, на мнение людей, это все приведет в любом случае к деструкции, к разрушению и к большим потерям для руководства Олимпийского комитета, который это затевает. Вы же помните, как после поражения фашистской Германии ни один Гитлер нес за события, совершенные режимом, а вся правящая верхушка. Так и весь исполком Олимпийского комитета, он будет отвечать за все действия, которые он совершил в отношении нашей федерации, в отношении молдавского спорта. Это в любом случае коллективная ответственность. Все, что они делают, это коллективная их ответственность. Вы говорите, что сравниваете, то есть не говорите, но сравниваете Журавского с Гитлером, с Чаушеску. Считаете, что он диктатор в молдавском спорте? Я его не сравниваю, это просто ассоциированный образ. Мне кажется, для ваших телезрителей известны эти персонажи. Я бы не хотел господина Журавского с кем-нибудь другим сравнивать. Нужно и с известными людьми сравнивать. Да, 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 mă rog, noi folosim aici, sau domnul Zivovici a folosit pentru a putea face o comparație, nu e numai decât o comparație alegorică. Sau, mă rog, în linii generale, e clar ce am spus anterior, răspunderea este colectivă, fiindcă viziunea despre cum trebuie să se dezvolte de sportul poartă nu doar președintele federației. Da, el este cel care dă tonusul, dar mai departe, deci acel comitet care împreună trebuie să elaboreze o strategie. Acea strategie nu trebuie să fie doar una de consum. Marea problemă care există în Republica Moldova că strategia în dezvoltarea sportului este una de consum, nu este una de dezvoltare. Noi totdeauna, cum să avem suma de bani, cum această sumă de bani să o împărțim în dependență de unii care sunt mai aproape sau mai departe de Comitetul Național Olimpic și susține și așa mai departe. Iar mai departe, acești bani merg spre acele federații care se consideră de cuvință, care ar putea aduce anumite medalii, dar nu merg spre dezvoltare. Noi nu avem o strategie foarte clară. Cine decide?
Cam cine ar putea să aducă medalii? Decid în dependență de anumite rezultate, ei se uită la cadet sau se uită ce rezultate întâmplător, fiindcă la noi, marea majoritate a rezultatelor nu este datorită faptului, dar în pofida faptului, când nu sunt condiții, noi avem anumite rezultate. Și atunci când văd un sportiv că deja are un anumit rezultat, se pune accentul, hai să acolo să dăm bani ca să mai departe. Un subiect foarte interesant, discutăm după o scurtă pauză, trebuia să ieșim de mult în pauză, despre banii de la Comitetul Național Olimpic, dar și despre acel lot de pământ care a fost recent vândut, care a fost primit de Comitetul Național Olimpic gratis de la primărie, dar care a fost vândut fără ca să mai fie construit pe el sediul Comitetului Național Olimpic, după o scurtă pauză. Am revenit în studio, discutam înainte de pauză despre faptul cum sunt împărțiți banii la Comitetul Național Olimpic și domnul Carp spunea despre faptul că sunt selectate anumite federații, dar există un comitet de antrenori sau de experți care selectează federațiile care primesc mai mulți bani sau sportivii cu antrenori care sunt mai bine plătiți sau cum? În general nu există o formulă și nu există o decizie transparentă ca să știe toată lumea. Da? Noi cunoaștem că dacă există anumite probe, pentru anumite probe se alocă și care au anumite rezultate, se alocă sumă de bani mai mare. Eu pot spune deja din propria experiență, de exemplu, o federație de jocuri sportive, cum era Federația de Polo pe Apă, avea un buget mai mic de câteva ori decât avea o federație de sporturi individuale, cum era Federația de Lupte Libere. Și avem rezultate, dar asta nu înseamnă că nu putea fi dezvoltată sau pentru a putea atinge anumite obiective. Noi am avut și în Federația de Polo pe Apă. Noi am avut. Bun, dar cine decide cine ia mulți bani? Parte din bani sunt înainte. Deci cel puțin se alocau bani, o anumită sumă pentru fiecare federație la Ministerul Tineretului. Dar haideți să personalizăm vedem cine ia aceste decizii, pentru că banii ăștia nu se alocă de undeva din pod. Cineva vine, spune, lui Grecu îi dăm 50 de lei, lui Carp îi dăm 10 lei. Banii erau alocați prin bugetul de stat, federații nominale. Și acest lucru se întâmplă atunci când se aprobă bugetul de stat, în general pentru sport, cât este și deja există cota aparte. Cum acest lucru se întâmplă? Cine lucrul ăsta îl face? Deci eu acum nu pot să vă răspund la asemenea întrebare, fiindcă astăzi eu nu cunosc cine face acest lucru și în baza cărei. Ați fost președinte de federație. Noi aveam o sumă de bani. Președinte de federație, la cine luați bani? Bun, noi am avut, când am fost președinte de federație, era Ministerul Tineretului. Și atunci noi depuneam acea cerere la Ministerul Tineretului în conformitate cu calendarul competițiilor pe care le aveam și mai departe, în dependență de importanța evenimentului, se aloca suma de bani. În marea majoritate a cazurilor noi găseam bani din altă parte, pentru că nu întotdeauna Ministerul Tineretului putea să ne aloce acești bani. Și acum cum? Și acum acești bani, din câte cunosc, se trec prin Comitetul Național Olimpic. Cum acest lucru fac deja? Și mai departe, Comitetul Național Olimpic este prin anumite decizii, ei sunt transferați direct către federație. Deci este un fel de tranzit. Вы получаете какие-то, то есть не вы персонально, но федерация тэквондо получает какие-то средства от Олимпийского комитета? Нет, мы как федерация никогда напрямую от Олимпийского комитета никаких средств не получали. Единственное, как бы в последние два года нас финансирует как бы Министерство спорта. Ну, в размере около миллиона лей. Пока еще как бы денежные средства этого года мы не получили, но в прошлом году. То есть такая практика финансирования федерации со стороны Министерства спорта существует. Я думаю, это у всех федераций так. Да, мы уже говорили о том, что полтора года назад Олимпийский комитет дисквалифицировал Федерацию тэквондо из-за, как они написали, многочисленных жалоб со стороны тэквондоистов, которым чинили препятствия для участия в турнирах. Так было написано. Это так или Олимпийский комитет преувеличивает? И если это так, то какие спортсмены и почему они написали? Смотрите, жалобы пишут все время два или три спортсмена и всего один тот же тренер. А как бы в федерации 20 клубов, там, 30 тренеров, примерно 2000 занимающихся. Почему-то остальные не пишут жалобы. Если были бы права этих спортсменов или тренеров ущемлены, они могли обращаться в гражданский суд. Олимпийский комитет не является инстанцией, которая надзирает за федерациями. Для этого есть Министерство юстиции, для этого есть все уровни судов Республики Молдовы, для этого есть, наверное, органы надзора существующие.
Почему Олимпийский комитет? Ну, наверное, Олимпийскому комитету не очень нравится, как развивается наша федерация. Наверное, мы должны были быть без офиса, без знамени, без спортсменов, без медалей. Вот простая история. За последние 4 года у нас есть 2 медали на первенстве мира. 2 первенства мира, 2 медали. У нас регулярно медали европейского первенства. И сейчас, вот последнее первенство, мы завоевали бронзовую и серебряную медаль. И наша Молдова в общем европейском зачете входит в первую десятку. Опережая такие страны, как Украина, Румыния, Болгария, Белоруссия. В Европе. Да, вот последний чемпионат Европы в Казани подтвердил. Можно открыть сейчас, посмотреть рейтинг. Мы, по-моему, на 8-м месте. Мы в первую десятку входим. Это мы страна как бы с невысокой численностью населения. Если на все виды спорта... Если так будет на всех видах спорта, то мы будем на Олимпиаде, как Словения. Да. Вот пример тому, как это все... Кстати, это в этот момент, когда у нас в федерации какие-то осложненные отношения с Олимпийским комитетом. Вы говорили о офисе. Кстати, на днях Олимпийский комитет продал землю, которую получил бесплатно от примарии для того, чтобы построить на ней офис. Но, как вы прокомментируете это? Ну, это напоминает мне то, что как бы корабль, когда тонет, и крысы бегут с корабля первыми. Но еще остается капитан на мосту, а крысы бегут первыми. Здесь все очень просто. Эта земля целевым способом была выделена мэрией. И у нее были целевые задачи. Если Олимпийский комитет эту продал землю для того, чтобы выплатить себе бонусы за успешное выступление на Олимпиаде в Южной Корее, то, наверное, такой у них подход к развитию молдавского спорта. А не для этого продали землю? Я не знаю, для чего они продали землю. Как можно продать то, что тебе подарено? Ведь земля была выделена целевым способом мэрии. У этой земли были целевые назначения. Так предыдущий мэр Урикяну выделил им землю. И городской совет это поддержал. Получается, все граждане страны были вовлечены в это дело, чтобы появился объект спортивной инфраструктуры в таком прекрасном, живописном месте нашего города. В результате его продали. Что, Олимпийский комитет имеет мандат на ведение коммерческой деятельности? Или продажа участков – это профилирующая деятельность Олимпийского комитета наряду с завоеваниями олимпийских медалей? Об этом стоит задуматься. Интересно, что они сделают с деньгами, которые получили за... Ну, я не знаю, что они сделают с деньгами. В любом случае, как бы деньги – это уже будущее. Но мы, как федерация, я буду призывать общественность нашей страны выходить в суд с гражданским иском и обжаловать, отменять эту сделку. Потому что эта сделка, она ущемляет интересы не только федерации, которая является членами олимпийского движения, но вообще всех здравомыслящих граждан нашей страны. Вот вы представьте просто, вам выделили землю для того, чтобы вы построили объект спортивной инфраструктуры, а вы взяли ее и продали. Da, domnul Carp, ce spuneți de vânzare? Eu mi-amintesc că în perioada în care Urecheanu a dăruit acest pământ pentru Comitetul Național Olimpic, atunci toată presa sportivă din Moldova a susținut frenetic și a aplaudat, i-a bătut din palme la scenă deschisă această donație din partea primăriei. Iată că acum a rămas, cum s-ar spune, ura căscată când am aflat că de fapt acest lot pe care trebuia să se construiască sediul Comitetului Olimpic a fost vândut. Bun, noi putem să-i punem cel puțin la acest comportament domnul Urecheanu o notă de 10, fiindcă el nu a acordat doar Comitetul Național Olimpic teren. A fost mai multe federații din Republica Moldova, care, fiindcă Urecheanu era un mare simpatizant a sportului. În general, omul fiind și un microbist înrăit și una și alta. Vreau să spun altceva. În timpul Urecheanu, deci a fost donat. Unele federații au mers, da, și au construit sedii, deci care astăzi bine funcționează și mai departe există sel pentru pregătirea profesională a antrenorilor, a arbitrilor și așa mai departe. Deci în condițiile când pentru Comitetul Național Olimpic a fost alocat acest teren, deci urma să aibă loc construcția unui sediu, așa, în care trebuiau să aibă loc nu doar cabinetul președintelui și comitetului, da? Dar și sala de conferințe de presă. Dar mai multe, fiindcă un Comitet Național Olimpic nu doar face statistică cine pleacă la competiție și atât. Deci e clar că un cadou, în primul rând, nu se vinde. Un cadou nu se vinde. Asta este cadoul. A fost acest teren alocat pentru un scop anumit. Construcția unui centru
pentru Comitetul Național Olimpic, nu doar ca sediu, deci a fost acordat. Și aici e clar că este o leacă de rușinică, așa să spunem noi. Dar în momentul în care Comitetul Olimpic făcuse reparații de aproape 20 milioane de lei, nu era cam previzibil faptul că acest teren nu va ajunge el să găzduiască un sediu al Comitetului Național Olimpic? Era clar deja, vădit, dacă și-a făcut reparații acolo, întrebarea este ce se va întâmpla, sau care a fost suma vândută acest teren? Am auzit cu 1,5 milioane, cel puțin așa deci se vehiculează. Se estimează costul acestui teren 1,5 milioane. Iar costul se estimează la 1,5 milioane. Cu dacă cât a fost vândut, nimeni nu cunoaște, fiindcă și televiziunea noastră, dar și alte televiziuni au făcut demersuri din câte cunosc și răspunsul a fost că a fost vândut la prețul cel mai bun de pe piață. Deci, dar care a fost acest preț? Cu cât s-a vândut acest teren? Asta, din păcate, nu cunoaște nimeni. Cine a făcut parte din comisia care a selectat propriu-zis cel care achiziționează terenul? Iarăși, noi nu cunoaștem. Deci, care vor fi continuitatea cu acești bani după ce a fost vândut? Ce se va face cu acești bani? Vor merge la cheltuieli curente, strângerea luminii, aprinderea luminii și șosete cuiva sau va merge propriu la dezvoltare? Încercați să-l sunați pe domnul Juravski, poate intră cu noi, dar nu cred că o să intre, că el nu vorbește cu noi, dar totuși. De ce? Asta este marea problemă. Da, bun, în condițiile când s-a făcut reparația la acest sediu, cu cât s-a vândut, în ce condiții a fost vândut și care va fi finalitatea acestei sume de bani și unde va merge acești bani. De ce? În cazul când lucrurile nu sunt transparente făcute, apare semnul de întrebare, deși despre, în general, tranzacția dată și dacă cineva în linii generale nu și-a mai tras ceva și personal. Da, uite, я не понимаю, господин Юзефович, вот наш спорт вроде бы государство финансирует. Много или мало, это уже другой вопрос. Есть факт финансирования, да, конечно. Да, есть финансирование какое-то, оно распределено по всем федерациям. Зачем продавать землю? И эта сумма, даже если они взяли хоть 2 миллиона, да, даже если больше, чем рыночная цена взяли за этот участок земли, то эти деньги истратятся в течение года-два. Что потом? Опять Олимпийский комитет без это и говорит офиса. О том, что там находятся люди, временщики, которые там просто находятся временно. И они думают о какой-то текущей личной выгоде. Они не думают о инфраструктуре молдавского спорта, о детях, о спортсменах, о тренерах. Они думают о своей личной выгоде. Этот поступок, он как бы подводит черту под длительным пребыванием господина Журавского в качестве президента Национального олимпийского комитета. Это, знаете, эпогей менеджирования Национального олимпийского комитета. Просто эпогей, кульминация. Земля выделенная. Здесь вопрос даже не цены. Земля, выделенная мэрией, она не может быть продана. Коммерческая организация вообще не может быть продана. Выключен телефон господина Журавского, мы хотели с ним связаться, тоже спросить, хотя он с нами не... Ну, он, наверное, готовится к Олимпиаде в Токио. У него другие, более важные дела. Domnul Carat, dumneavoastră, ați auzit ce a spus domnul Izifovic referitor la guvernarea lui Juravski la Comitetul Național Olimpic. Dumneavoastră, ce părere aveți despre toți acești ani? Deja o perioadă destul de lungă, aproape 20 de ani de când... Bun, la noi se merge pe glorie, dar asta este problema cea mai mare, că lumea întotdeauna consideră că doar, adică rezultatul sau gloria pe care ai avut-o îți oferă dreptul deja să iei decizii sau trebuie să ai merite sau cel puțin beneficii toată viața. De, acolo este necesar la Federație, la Comitetul Național Olimpic, o restructurare în linii general despre activitatea acestei structuri sportive. Este necesar o altă viziune, fiindcă mișcarea olimpică nu este doar participarea propriu-zis la competiții sportive și asistare, da, sau planuri, ce se va întâmpla peste 4-5 ani, faci statistic și așa mai departe. Nu transformi Comitetul Național Olimpic într-o statistică. Așa cum avem noi. Pentru statistic există alte structuri de stat care face cheltuieli, venituri, rezultate și așa mai departe, plus, minus. De, o asemenea structură, ea trebuie să vadă în viziune. Deci cum dezvoltăm mai departe, înaintează
structurilor poliției de stat, dorim Parlamentului, Guvernul, cum vede propriu-zis dezvoltarea sportului. Și atunci când tu înaintezi, vii cu o strategie, acea strategie se pune pe masă și mai departe tu practic asiști Guvernul despre felul cum trebuie să se dezvolte sportul în Republica Moldova. Nu te bucuri despre faptul că Guvernul își propune construcția unei arene și te dai alături că este rezultatul tău sau în altă parte. Deci, dar vii cu o strategie. Noi astăzi avem o singură strategie care a fost pusă pe masă încă în anul 2012, atunci când era Ministerul Tineretului și Sportului, de către Universitatea Educației Fizică și Sport. Din păcate, nimeni nu a aprobat-o. Deci s-a uitat peste ea și această strategie nu a mai fost aprobată. Noi astăzi, Republica Moldova, nu avem o strategie despre cum trebuie să fie sport sau cum trebuie să dezvolte sportul în Republica Moldova. Dar această atribuție trebuie să aparțină în primul rând Comitetul Național Olimpic, care să vină să pună pe masa guvernării. Oameni buni, noi ne dorim asta. Deci vă rog, în bugetul de stat, deci prevedeți aceste subiecte despre, dacă doriți să aveți sport, deci propriu zis, vii și spui că asta vreau să fac, asta este necesar. Deci, dar nu deci păi faci statistică propriu zisă. Dumneavoastră ați fost 4 ani coleg cu domnul Juravski în Parlament. A venit domnul Juravski cu vreun amendament sau cu vreo idee în acest sens? A fost cu scutiri de la buget pentru anumite lucruri importante și eu am semnat acel proiect de lege, chiar dacă nu mă cunoaște dumnealui cum spune. Dar în linii generale a semnat acel proiect de lege care cu schimbarea destinației terenului care l-am făcut personal. Și în rest, deci parcă nu prea țin minte. Acum sperăm că am discutat de câteva ori că este necesară schimbarea și nomenclatorul profesorilor în care să existe propriu-zis sportivi de performanță, să se calculeze stagiul de muncă. Noi avem marea problemă că avem sportivi de performanță care nu se calculează stagiul de muncă. Mureicu, uitați-vă, el, omul toată viața a stat pe covor. A avut rezultate care a dus Republica Moldova pe la Olimpiadă, a cunoscut imnul și așa mai departe, țării noastre, datorită acestui sportiv, acești ani nu i-au fost calculați în stagiul de muncă. Deci noi avem astăzi o lacună în legislație în care, din păcate, sportivii de performanță, dacă nu lucrează sau puși la evidență pe la Ministerul Afacerilor Interne sau la Ministerul Apărării, ei nu au propriu acest calcul în stagiul de muncă și ei nu primesc pensia necesară când ajung la bătrânețe. Aici este necesar de făcut o modificare. Am discutat, sperăm că într-un viitor apropiat acest proiect de lege va fi înregistrat. Da, înregistrăm un amendament. Da. Dacă nu face domnul de la Comitetul Olimpic, puteți să-l faceți dumneavoastră. Da. Ușor. Da, vă găvărim, господин Юзефович хотел для вас сначала задать вопрос, потом мы уходим в маленький перерыв. Что мешает молдавскому спорту развиваться? Нехватка денег или неграмотность чиновников? Луама скурта пауза, ревеним имедиат. Așadar, am revenit în studio, alături de noi se află domnul Igor Izifovic, președintele Federației Naționale de Taekwondo, și domnul Lilian Carp, deputat și profesor USEFS. Ultima parte a emisiunii, господин Izifovic, ce mișaie moldovscul sportul razvivați? Ну, Молдавия богата талантами. Люди в стране талантливые, дети талантливые, талантливые тренера. Нет генеральной линии. Нет генеральной линии. Если в нашей стране существует Олимпийский комитет, который отвечает за развитие олимпийского движения, а не за массовый спорт, а за олимпийское движение, нет генеральной линии. Нет стратегического плана. Есть какие-то метания, которые вот последние метания – это продажа там земельных участков. Олимпийский... Есть еще грандиозные празднования дня, Олимпийского дня у нас. Ну, зачем нам этот пир во время чумы? Вы знаете, да? Вот это как бы все эти празднования, это все очень прекрасно. А самое прекрасное, что должен делать Олимпийский комитет, чтобы гимн нашей страны постоянно звучал на международных соревнованиях. Европейских, мировых, на Олимпийских играх. Но мы же это слышим редко. Вот в чем задача Олимпийского комитета. Гимн нашей страны должен звучать чаще. Это долг каждого спортсмена, тренера, президента федерации, руководителя Олимпийского комитета, члена исполкома, всех, кто вовлечены в спортивную деятельность нашей страны. Это основная задача. А все остальное – это риторика и демагогия.
Скажите, вы являетесь вице-президентом Европейской ассоциации тхэквондо. Как это влияет на нашу страну, на Молдову? Ну, это все очень просто. Не так много из нашей страны представителей спортивного мира входят в европейские общественные спортивные организации. Я считаю, что это как бы мной сделано для нашей страны. Это первое. Второе. Это позволяет мне успешно привлекать международные соревнования и проводить их в Молдавии. Во-вторых, я считаю, что мы таким образом продвигаем как бы и лицо нашей страны, и историю нашей страны. Когда-то на гран-при в Манчестере наш спортсмен Владислав Арвентий впервые выступал на гран-при. И он прошел уже, по-моему, в третьем круге был, у него была схватка со спортсменом из Ирана. И иранские тренера, иранская команда, одни из законодателей моды в тхэквондо, были удивлены наличием нашего атлета в третьем круге. И спрашивают меня, говорит, а кто это Молдавия? Я говорю, Молдавия, это я. Говорит, ну мы тебя знаем. Говорит, ну страну такую первый раз узнали, говорит, на третьем круге гран-при. Поэтому чаще должны узнавать нашу страну. Если звучит наш гимн, это значит продвигается наша страна. Если гражданин Молдовы вошел в общественную европейскую спортивную организацию, это продвигается наша страна. Это пример для наших детей. Самое главное. Не так много наших людей в международных ассоциациях, федерациях. Ну, можно посмотреть сейчас, открытый доступ, почитать можно. Насколько я знаю, футбол одна из них. И ваша, и вроде бы все. Приятно быть рядом с футболом. Да. Да, получали еще... Я прочитал про вас. Кстати, я... Прочитал пару статей, то, что нашел в Google. И прочитал, что вы получили различные награды от разных руководителей разных стран, в том числе России. Было такое в моей жизни. Разные... Какая из них самая памятная? Ну, если мы сейчас говорим о тхэквондо и о моей стране, то самая памятная для меня была награда, это почетный диплом, который мне вручил руководитель парламента нашей республики, господин Канду, в прошлом году. Он мне сразу награждал после Евгения Доги, мне было очень приятно. Для меня самая памятная вещь. То, что после Доги? Или то, что Канду? Нет, то, что меня заметили. Просто заметили. А Дога сам по себе – это личность, как бы. Да, это, конечно. Это по-настоящему… Это личность нашей стране. Это личность нашей стране. Да, читал тоже, что ваши дети тоже занимаются спортом. Это их выбор или ваш? Ну, дети должны гармонично развиваться. Каждый из родителей детям должен дать воспитание семейные, дать спортивное образование, дать знания. У меня сын, вот он здесь на фотографии, как бы он живет в Англии, у него красный пояс по тхэквондо, там он победитель первенства Великобритании среди детей. Ну, мы должны вкладывать наших детей. Вот он, да, маленький. А, вот он маленький. Вот Аарон Кук, это президент Всемирной Федерации. Это президент Всемирной Федерации, это Аарон Кук, это мой сын, это ваш покорный слуга. Как мне, чуть-чуть так, чтобы было видно, потому что с другой камеры. Это ваш сын, который... Да, это мой младший. Понял. Я помню 90-е годы. Тхэквондо был одним из, наверное, тогда был бум. Экзотический был вид спорта, да? Да, экзотический, но он был популярный. Я помню, все дети, в том числе я не знаю, наверное, все дети в Молдове занимаются тхэквондо. На любительском, конечно, тогда не было еще профессиональным, потому что только начинал развиваться этот вид спорта. Потом он чуть-чуть сник, сейчас уже мода пошла на ММА, на эти боевые, смешанные боевые искусства. Скажите, вопрос такой. Что или как вы видите, как сделать так, чтобы тхэквондо, наоборот, пришел опять тот же бум? Или... Ну, все равно в развитии единоборств существует определенная цикличность. Нельзя сравнивать профессиональный бокс с любительским. Нельзя сравнивать тхэквондо с ММА. Если профессиональный бокс – это совсем большое шоу, то любительский бокс – это олимпийский вид спорта, где завоевываются медали и куются кадры для профессионального бокса. Там куются кадры. Большинство и многие сейчас действующие чемпионы мира среди профессионалов – это в прошлом олимпийские призеры и чемпионы. Тхэквондо имеет свою тоже определенную цикличность развития. Это один из самых массовых видов спорта в мире. В мире занимается 70 миллионов человек. Мы ходим в первую десятку. Если сейчас в Молдавии увлекаются ММА, но ММА это все-таки как бы вид спорта более профессиональный. Это для детей, которые, наверное,
базово имели образование дзюдо, бокс, там, карате, тайквандо. Смешанное единоборство – это все-таки, я считаю, спорт для взрослых, а не для детей. Это спорт для взрослых. Потому что, ну, все-таки контактный вид спорта, большое количество травматизма, практически нет никаких защитного снаряжения. Да. Ну, детям нравится. А тайквандо можно вернуться? К профессиональному? В некоторых странах существует... Нет, популярность тайквандо, которая была... Ну, это работа тренеров, родителей, федерации, государства, всех вместе взятых. Численных занимающихся в нашей стране, невзирая на то, что у нас численность населения уменьшается активного, у нас численность занимающихся не уменьшается. Мы каждый год открываем новую секцию. Вот сейчас, 1 сентября, мы открываемся в Бельцах. Ну, кстати, сколько секций всего вы открыли? Мы считаем, у нас есть на сегодняшний день 20... С тех пор, 20, как вы президент. Ну, как бы, у нас есть... Я думаю, у нас, в принципе, численность клуба увеличилась на треть. Численность занимающихся выросла в два раза. Но кроме работы федерации и численности детей и кадетов, для федерации важно, какие есть достижения на международной арене. И в части международных достижений я не хочу повторяться. У нас регулярные достижения на первенстве мира, регулярно медали. Ну, последние это мы говорили в начале, сюжет, который дали. Я думаю, что здесь самое основное, что у нас в тайквандо очень много есть профессионалов. Есть много профессиональных тренеров на сегодняшний день. Отношение государства к нам повернулось лицо. Даже в этом тяжелом году финансовом нам Министерство спорта выделило финансирование. Правда, оно еще не достигло нас. Ну, там какие-то есть технические трудности. Но это как бы мы считаем, что власть поворачивается лицом к этому олимпийскому виду спорта. У нас никаких конфликтов с властью никогда не было, не будет. И мы не предвидим этого всего. Ну, с Журавским у вас есть? Слушайте, да он всего лишь один человек. Он не власть. Он сейчас у власти, как бы считается. Это же временное явление. Понимаете, многие... Чаушеску тоже был у власти. Адольф Гитлер тоже был у власти. Калигула был у власти. Все были у власти. И каждый по-своему вошел в историю. И в истории останутся только деяния людей. Только деяния. И причем зачастую так получается, что в истории остаются только негативные деяния. А позитивные забываются. Да. Ну, со временем что-то изменится же в нашей стране. Ведь Олимпийский комитет – это не частная лавочка. И по наследству там ничего не передается. В зависимости, сколько берешь оттуда. Хорошо, вернемся еще к этому вопросу. Дон Карп, pe final de emisiune nu puteam să nu vă întreb. Data trecută când ați fost la noi în emisiune, am discutat despre acea sală de la Stăuceni, care urma să construiască guvernul. Acum că nu s-au mai dat, n-au mai venit aceste 100 de milioane de euro de la Uniunea Europeană și nu știu dacă vor mai veni. Mai construiește guvernul această sală sau rămâne pusă undeva pe un raft? Eu, în linii generale, consider că nu are de face cu aceste 100 de milioane care trebuiau să vină de la Uniunea Europeană, fiindcă banii urmau să... afacerea era construită altfel, nu că propriu să vină anumiți bani în baza acestora să construiască. Afacerea era ca statul vine cu 100 de milioane, 2 de lei, construiește infrastructura, adică drumul și așa mai departe, până la acest teren. Adică mai departe, nu ne afectează cu nimic. Bun. Nu pe noi. Propriu zis, eu am mai spus-o, dacă luăm deja politic, vorbim, că ei s-au asigurat că acești bani nu vor ajunge în bugetul de stat. Atunci când au creat un fond special de 2 miliarde, care pot fi împrumutați de la bănci private, nu spun de la care, și a cui aparțin aceste bănci, ca pentru a forma acest fond de rezervă. De ce, în linii generale, guvernul era asigurat că va primi un aviz negativ din, sau un răspuns negativ din partea Uniunii Europene în ceea ce privește acordarea acestor bani. Și acești bani ei s-au creat într-un fond aparte din bani împrumutați la bănci private. Înseamnă că sala o așteptăm să... Da, sala o așteptăm, dar nu știu cu ce fie. Păi MMA... Da, vedem, asta este, pentru că așteptările sunt... Așteptările sunt altele, lumea așteaptă, toată lumea își creează impresia că acolo va fi o sală tuturor. Din păcate, va fi o sală de familie. În care sală face, privată. Cum da, se va fi o sală de familie. Господин Зюфьович, насчет Олимпийского комитета. Кого бы видели... Я почему настаиваю? Потому что мы... с вами последний раз говорили об этом. Кого вы видите президентом Олимпийского комитета? Ну, я вижу... Вот нету Журавского. Завтра президентом его... Президентом Олимпийского комитета выборы. Должен Кому? Стать достойный гражданин нашей республики с менеджерскими, современными задатками. Это должен быть человек, который хочет послужить стране.
Знаете, такие есть люди, как бы говорят, со звездой в душе. Вот такой человек должен прийти в Олимпийский комитет, который хочет послужить стране, который не в первую очередь будет ставить ремонт офиса, продажу земельного участка. У него появятся другие приоритеты. И тогда вы увидите, как изменится ситуация. Она не быстро изменится, все равно нужны годы для этого работы. Но это все изменится. Сегодня вы готовы дать один-два примера конкретно? Вот имя человека, одного... Это было бы с моей стороны некорректно. Потому что выдвижение на должность президента Олимпийского комитета – это миссия общественных организаций, федераций, входящих в Олимпийский комитет. Поэтому это было бы, моя высказывание носило бы некорректный характер. Это было бы ошибочное мое высказывание. Если бы вам люди, предложили? Мне это не нужно просто. Это связано с тем, что я мало времени провожу очень в Молдавии. А здесь нужно работать 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Человек, который придет и сядет в это просиженное кресло... А вы знаете вот таких людей? Хорошо, не конечно. Будем давать. Есть в Молдове такие люди? Конечно, такие люди есть. И они обязательно выдвинутся. Пройдут сейчас все политические выборы, изберутся депутаты, пройдет очередная... Мимикрия во власти произойдет. И все равно Олимпийский комитет – это на мировой арене это лицо нашей страны. Конечно. И если гимн на Олимпийских играх наш не звучит, все. Согласен. Если на европейском первенстве, на мировом первенстве есть плохое выступление, Олимпийский комитет, он ничего не делает для того, чтобы изменить спортивный облик нашей страны. Кроме вот этого пресловутого праздника, о котором вы рассказываете. Да, зато какой праздник. У нас мы вообще любим праздники. Да мы все очень прекрасно любим праздники. Если вы заметили, у нас что не неделя, то праздник какой-то. Это прекрасно, что мы такой, как бы, мы же народ не праздный, мы трудолюбивые, мы поработали, потом празднуем. Ну, последние годы, мне кажется, мы уже больше празднуем, чем работаем. Домнукар. Dumneavoastră vedeți pe cineva, o persoană, haideți, că de-am deja, dar nu știu când, sincer, nici nu știu când sunt alegerile la Comitetul Olimpic. Peste vreo 2 ani și ceva, aproape 3 ani de zile. Între 2 și 3 ani. Până atunci vor mai apărea lume care va dori să implice. E important să se înțeleagă din partea federațiilor că este necesar ceva să se schimbe la Comitetul Național Olimpic. Uneori poate nu atât oamenii cât abordările, cum trebuie să se conducă. Dar uneori, dacă aceste abordări nu se schimbă, înseamnă că este problemă în oameni. Aici este logica lucrurilor. Fiindcă schimbarea unei singuri persoane și iar restul tot funcționarii care sunt acolo, dacă rămân pe loc, ele nu schimbă nimic. Deci de ce problema este mult mai profundă decât schimbarea unui singur om. Да, я вам благодарю очень много за участие. Спасибо вам за участие. Вам. Я надеюсь, что вы, когда будете приезжать с удовольствием. В Молдову, еще приедете к нам на передачу. Очень много мы не успели сегодня с вами поговорить. Быстро протекло время. Большое вам спасибо. Вам тоже спасибо. И ждем вас на следующей передаче. Mulțumesc și telespectatorilor care au fost alături de noi. Sunt Sandu Grec. O seară frumoasă. Emisiunea Sport 8 a fost prezentată de compania GeoSport.